Здравствуйте, дорогие друзья, любители и почитатели нашей уютной, доброй, теплой и домашней телепередачи «Встречи у камина». И здравствуйте, наша уважаемая гостья Евгения Викторовна Нефедова. Правильно я вас назвала? Правильно. Здравствуйте, Татьяна Александровна. Евгения Викторовна Нефедова обрадовала нас своим появлением дважды. Почему? Да потому что мы уже так много знаем за эти 5 лет у камина о жителях нашего города, Восточного Оренбуржья. И вдруг у нас гости из города Новотроицка. Все-таки Новотроицк мы как-то вспоминаем реже, да, дорогие наши? И поэтому мне хотелось бы сначала в первую очередь задать вопрос: в каком городе вы живете? Что вас радует, а что огорчает? Здравствуйте, уважаемые телезрители, все, кто нас смотрит. И я надеюсь, что сегодня будет такой шанс познакомить жителей Восточного Оренбуржья с нашим замечательным городом Новотроицком. Но у тех, кто попадает в Новотроицк первый раз, наверное, возникает вопрос самый главный: как вы вообще здесь живете? Но это нужно, наверное, родиться в Новотроицке и знать его историю. То есть город наш существует как город металлургов и строителей. Он был создан вокруг или для цели, для работы металлургического комбината. И вот строительство Орско-Халиловского металлургического комбината и привело к развитию, к возникновению такого прекрасного города Новотроицка. Но знаете, что меня всегда поражало? Что несмотря на то, что город вроде бы такой металлургический, трудовой истории, довольно тяжелого, скажем, труда, но в этом городе всегда был высокий уровень развития культуры, именно культуры людей. Вот у меня, например, мама, папа рассказывают, как они маленькими росли, и еще не было выстроено домов нормальных, люди жили в бараках в большинстве своем, а при этом построили музыкальную школу, при этом построили дворец металлургов. Чудесный великолепный, дворец, да, великолепный. И сама музыкальная школа. И вот, понимаете, мы сейчас много думаем, ну как нам воспитывать, да, своих детей. И вот в те непростые годы, когда, например, у мамы дедушка работал мастером на доменных печах, доменные печи запускались, он мог вообще неделями дома не появляться, потому что просто на работе и ночевал, и ел, и жил. Вот. Но при этом всех детей старались отдать в музыкальные кружки, в спортивные секции. То есть люди, скажем так, без высшего образования, у которых трудная судьба, которые прошли войну, и они старались своих детей вот в этот вытолкнуть в мир более светлый, более просветленный, то есть сделать своих детей счастливыми именно за счет творчества. То есть вот для меня это сейчас, вот на повестке сегодняшнего дня, когда у нас денег не хватает там, на то, чтобы мусор вывести или что-то, для меня это непонятно, потому что история города доказывает обратное. Обратное. То есть, несмотря на то, что людям не хватает каких-то базовых потребностей, но потребности культурного общения, реализации, она так высока была. И поэтому у нас в городе прекрасные творческие коллективы, и до сих пор они сохранились. Муниципальный камерный хор под управлением Виктора Антоновича Штарка – это просто, я считаю, жемчужина нашего не только города, но вообще Оренбуржья. У нас в музыкальной школе великолепные педагоги, и я вот говорю, и мама моя училась, и мы с сестрой, и дочь моя. То есть, вот понимаете, уже несколько поколений воспитаны этими людьми. У нас там великолепный ансамбль народных инструментов и скрипачей ансамбль. Они без конца получают какие-то гран-при на международных даже фестивалях. И вот подумать, да, такой малюсенький город Новотроицк, город металлургов, а он дает начало вот этим росткам культуры, которые, казалось бы, вообще не связаны, да, с тяжелым физическим трудом
металлурга, который у печи стоит, да? А население сколько Новотроицке? Ну, на сегодняшний день это около 80 тысяч. Сколько лет назад, во времена еще перовского губернатора построена пограничная линия и крепости Троицк, в самом конце Троицк, а в начале вот этой линии, вот этой большой Новотроицк, да, наверное, он был тоже связан. Название вы не знаете, почему Новотроицк вы выбрали? Название, оно как-то связано с людьми, которые приезжали строить Новотроицк. Они приезжали большей частью с Украины, переселенцы. Да. И как бы и вот они привезли название с собой, насколько я помню. Вот так вот, в 500 километров я вот интересовалась историей. Тянется эта пограничная линия наших крепостей: Новотроицк, Орск, Новоорск, Чесма, Варна и до самого города Троицка. Это было мощное укрепление казачьего поселения. И ведь, как вам сказать, во все времена и казаки получали финансирование для того, чтобы оставить их здесь, чтобы укрепить границу. Я думаю, что в нашем случае пока еще, может быть, руки не дошли до этого. Но, тем не менее, все-таки уральская сталь зазвучала. И мне кажется, даже и люди, работающие в Орске, тоже, в общем-то, и принадлежат и Новотроицку в какой-то части. Кто-то, наверное, и работает. Кто-то и работает, кто-то из Новотроицка ездит в Орск каждый день, кто-то меняет жилье, покупает квартиры в Орске. Но, в принципе, если смотреть даже по масштабам более крупных городов, например, Оренбурга, то я бы не разделяла наши два города, потому что здесь время-то 15 минут, и ты уже в Орске. Это как вот близнецы, две головы. Как будто бы два микрорайона в большом городе. В большом городе. Да. Это вот как Копейск, Челябинск, допустим, другие города. Но, Евгения Викторовна, мне же интересно еще и то, что вы очень образованный, очень интересный человек. Вы кандидат педагогических наук, правильно? Вот. Вы преподаете в МИСИ, это институт... Московский институт стали и сплавов, да. На каком факультете? У нас факультет металлургических технологий, наверное, можно назвать. И преподаете там? Химию. Всякую разную химию. Всякую разную химию. Даже у вас, говорят, какая-то нескучная химия. Есть и нескучная химия, да? Для деток, есть и экспериментальная химия. Действительно, то есть если мы говорим о процветании города в целом, то мы должны понимать, что хотим сохранить традицию вот той культуры, о которой мы и начали речь, чтобы у нас в городе не просто были семьи металлургов, но были высококультурные, реализованные люди, чтобы они не боялись за своих детей, за их взросление, за их становление. И поэтому в нашем городе до сих пор сохранился, скажем так, филиал великолепного университета. Почему говорю великолепного? Потому что сейчас ведь принято создавать рейтинги. И вот университет МИСИС, он находится 4-м в рейтинге технических вузов России. То есть перед нами... Это Московский институт стали и сплавов с филиалом в Новотроицке, да? У него 6 филиалов. Новотроицкий филиал – это самый старейший. То есть нам уже 31 год будет в этом году. Вот. И создан был Новотроицкий филиал именно для подготовки кадров для местных предприятий. Потому что если ребенок уехал в Москву учиться, вряд ли он вернется. А был такой хитрый ход, что дети не уедут из семьи, они останутся в городе. А особенно это актуально сейчас, когда мы наблюдаем, что дети такие немножко инфантильные, не приспособленные к самостоятельной жизни. И в 18 лет страшно отпустить ребенка. Что с ним станет в большом городе? В чужом. И поэтому нам тоже были трудные времена, и нам трудно было сохранить филиал, но он сохранился.
И сейчас есть возможность у наших граждан Новотроицка-Орска получить образование, получить московский диплом, в котором будет написано НИТУ, МИСИС. И этот диплом будет котироваться и в Германии, и во Франции, и в Швейцарии, в Австрии. То есть он не требует подтверждения. Вот как вы говорите, вы подтверждали свое образование. А диплом МИСИС, он не требует подтверждения за границей. Да? То есть, да, это научно-исследовательский университет. Вот. А в Орске нет его филиала? В Орске нет. В Орске нет. Значит, это только в Новотроицке. Да, но есть такой орские филиал. Ребята тоже у нас учатся, знают о нем, по крайней мере, да? Знают, мы как бы рассказываем и приглашаем к себе выпускников школы, выпускников техникумов, то есть колледжей. К нам ребята приходят очень, я бы сказала, неплохие, образованные, подготовленные из орских колледжей, которые поступают дальше для продолжения обучения. Бюджетный там вариант у вас или еще и коммерческий? У нас много бюджетных мест. В этом году 75 бюджетных мест. Было, да? Было, да, но на новый учебный год еще КЦП не утвердили. Во всей стране такая ситуация с бюджетом, что пока не утверждают, но мы ждем не меньше 75, то есть снижение вряд ли будет, потому что страна нуждается в инженерах. Вот. И если мы говорим, что Новотроицкий филиал возник как филиал для подготовки металлургов, было только одно направление подготовки – металлургия. Понятно. Вот. А сейчас у нас 8 направлений подготовки. 8 направлений. Я заостряю ваше внимание, Да. дорогие телезрители, у кого душа болит за образование своего ребенка, а вот рядом с нами не только огромные, востребованные и известные предприятия, но и кадры, и вуз, которые готовят людей именно вот по этому направлению. Да, у нас 8 направлений, то есть это и металлурги, механики, электроэнергетики, теплоэнергетики, программисты, менеджеры, экономисты и химики-технологи. Менеджеры, экономисты и даже химики-технологи. И химики-технологи. А база у вас хорошая такая? У Именно? нас, вы знаете, все, кто приезжает к нам в университет на экскурсии, они ходят с открытым ртом. Это я вам честно говорю. Да вы что? Да. Такая база? То есть, да, то есть те, кто к нам приезжает впервые, они просто вот, они не могут сдержать своих эмоций. Они говорят, мы не знали, что так может быть. То есть у нас в этом плане очень креативная команда во главе с директором Ларисой Анатольевной. Она, знаете, мыслит нестандартно, и у нее есть такое немножко предвидение. Когда она к нам пришла директором... Она директор института вашего? Да, директор филиала. А фамилия ее как? Котова Лариса Анатольевна. Котова Лариса Анатольевна, Да. Директор этого института. И вот она немножко наперед всегда, она говорит, нет, вот то, что у вас есть, все хорошо, но нет картинки, должна быть картинка. Людей привлекает картинка. И вот она, честно сказать, не поскупилась на дизайнеров, чтобы у нас был, вот понимаете, такой ремонт, которого нет нигде. И вот у нас какие-то появились розовые стены, какие-то яркие диваны, какие-то эти зарядки, вот как в метро, на всех подоконниках зарядки на телефон. И вот, знаете, я вижу, что студентам приятно находиться в таком пространстве, которое сделано под них.